Михаил Саакашвили у себя на официальной странице Facebook опубликовал пост. Цитируем слова в оригинале. «За всю историю Грузии никогда не было за последние десятилетия жесткого ареста главы и лидера оппозиционной партии по совершенно придуманной причине. Я хочу понять, почему Иванишвили так предан национальному движению, почему он больше всего борется против национального движения, почему он использует все, чтобы уничтожить эту партию и арестовать своих лидеров. Вот главная сила, главная задача, которая спасти Грузию от бедности и рабства в последнее время, в которое вошел Иванишвили. Спецназ Иванишвили пойдет везде, и всем лидерам, борющим за то, чтобы спасти Грузию от этой непростой встречи, отчаяния и беды. Теперь Германия должна взять 100 грузин в качестве капустняков. Другие страны могут выдать такое же приглашение, и Иванишвили с радостью купит бесплатные билеты в одно направление, и более 900 человек покинут Грузию в парящие годы. Это их план уничтожить страну и уничтожить ее до конца. Это геноцид грузинского народа, и это то, чего больше всего хочет наш враг. Нужно научиться использовать все политические методы борьбы. Нам нужно научиться защищать себя и свою общину. Мы обязательно должны вести нашу битву к победе, и я в этом уверен.